Всем привет, друзья! У нас на очереди Гран-при Канады. Мы перемещаемся в Монреаль, в очень хорошую трассу. Но перед тем, как мы туда отправимся, немного взглянем на наши характеристики, на характеристики наших соперников. У нас есть еще два обновления, которые должны, по идее, к нам прийти уже на следующий Гран-при, то есть на Гран-при Великобритании. И, возможно, накопим очки, еще во что-нибудь вложимся. Еще раз посмотрю на Ника Хюлькенберга. Он у меня уже прям на прицеле, на радаре. Хочу его уже давно подписать, потому что, ну, вы знаете почему. Эрон Барнс со своими обязанностями не справляется. Хотя, с другой стороны, он привез 4 очка. Вот в самой первой гонке. То есть, ну, я ему все готов уже, по идее, простить. Такой расклад. Так все выглядит. Вот я сравниваю сейчас, сколько я очков заработал в прошлом сезоне, сколько заработал в этом, и в этом уже больше, чем в прошлом. Ну и машины, надо полагать, у нас разные. Забыл перед тем, как пойти в квалификацию, поменять компоненты, потому что в свободной практике я ездил на более-менее убитых, то есть ДВС я уже новый взял, не стал юзать 72%. А вот что касается коробки передач и турбонаддува, то у них дела совсем плохо обстоят. Я боялся, что если я поеду на них в гонки, то велика вероятность того, что у меня что-то откажет. И поэтому прям поеду на ленточке самой в свободной, не в свободной практике, а в первом сегменте в квалификации. Я мог поменять еще MGQ-H, но если бы я это сделал, то я бы не успел проехать круг, поэтому поедем на более-менее убитым. Но вот если сравнивать, конечно же, с турбонаддувом и с коробкой передач, то он еще живой. И, в принципе, круг получился абсолютно нормально, спокойно. С первой попытки у меня получилось показать, ну, скажем так, достойное время, которое позволило бы мне легко попасть уже во второй сегмент. В принципе, ничего сложного. По итогу я занял 7-е место, очень и очень уверенно. Что касается Альпин, то 6-е и 8-е места – это довольно сильный результат. Но опять же, не будем забывать, это всего лишь первый сегмент, но они заявочку такую дают. А Эрон Барнс не смог пройти во второй сегмент, но смог обойти 4-кратного чемпиона мира. Вот так, друзья. Вот такие вот у нас дела. Соответственно, во втором сегменте все прошло, в принципе, также спокойно. И Гран-при пока что складывается спокойно. Единственное, конечно, что вполне возможно в гонке, уже самой в гонке, пойдет дождь. В принципе, ситуация очень похожа на прошлый Гран-при, но посмотрим. Если так все будет, как и в прошлом, то для нас никакой сложности это не имеет, потому что также заедем за промежутками и доедем и доведем дело до конца. Спасибо, конечно, большое Шарлю Леклеру за то, что нас бустанул так на прямой. За счет его слепстрима мы и заняли первое место. У нас такой довольно большой отрыв. И, в принципе, с каждым кругом я чувствую себя увереннее на этой трассе. И, вполне возможно, в третьем сегменте покажем даже время лучше, не считая слепстрима. Попробуем совершить попытку. Я ни на что не надеюсь, просто хочу достойный результат показать. То есть оказаться, возможно, впереди Альпин. И кого-нибудь, может быть, из топов даже задеть. Посмотрим на наш результат. Даже записали себе промежуточный пол-позишн. Не смогли, конечно, с него стартовать. Будем всего лишь с третьей позиции. Ну как всего лишь, это довольно здорово. Это хороший результат. И я довольно счастлив. Со стратегией здесь мудрить ничего не надо. Опять medium hard и, скорее всего, промежуточная резина. То есть иметь... Вот кто будет стартовать на софте, тот конченый. Потому что я знаю, что может пойти дождь. Причем с очень высокой вероятностью иметь две остановки, но это, по-моему, перебор. По-моему, перебор. Ладно, сейчас прогреваем круг и будем выстраиваться на стартовую решетку, чтобы начать наш Гран-при Канады. Приятно находиться с такими большими командами и с такими крутыми гонщиками, но гораздо приятнее побеждать этих гонщиков, поэтому будем сейчас срываться с места. Получается у нас старт без пробуксовок, в отличие от других машин. Мы стартуем довольно уверенно, но уверенно стартовал и Леклер, и Ландо Норрис. Он закрывает нам вообще малейший какой-то шанс его пройти. И здесь мы пытались по внешней стороне, но он уверенно дважды защитился от нас и сохранил свою вторую позицию. И мы по-прежнему позади него пытаемся обойти. И я не знаю, может быть, получится в ближайшем будущем, потому что действительно хороший старт, действительно держимся позади него. Безусловно, Норрис и Леклер — это два основных претендента на чемпионство. Они показывают очень хороший уровень пилотажа, я бы даже сказал, отличный, не совершают ошибок. То есть у Норриса были проблемы в прошлом Гран-при, но что касается Леклера, мы еще посмотрим, потому что он же не робот, он может тоже совершать ошибки. Ну, а что до нас? Мы третье место занимаем. Очень я рад этому результату, потому что постепенно мы становимся все лучше, все быстрее. Не
не только за счет машины, но и за счет нашего мастерства. Ну и, конечно, расслабляться нельзя, так как Ферстаппен и идиот Перес, который едет на софте, то есть, да, у него будет 2 остановки, в отличие от нас, у нас всего будет 1. Тоже ребята довольно быстрые. Поэтому никогда не нужно сбрасывать со счетов никого, и ехать нужно уверенно. Кстати, вот заметил, насколько быстро Макларен на прямой с моим ERS и с моими вот этими всеми слипстримами. На самом деле, никак не смог я его даже вот сильно близко подойти. Нам говорит механик, что у нас механическая поломка с двигателем. Говорит не паниковать, но на самом деле ситуация может быть патовой, и потому что есть вероятность того, что вот во время этой починки наша мощность резко упадет. И, соответственно, 2 пилота позади нас, которые едут на быстрых машинах, могут очень-очень просто нас объехать. Я на самом деле нервничаю, я очень нервничаю, потому что всего лишь 2-й круг, уже какие-то проблемы. Да, у нас MGQ-H немного поломан, немного не в себе, немного перегрет, но он в вменяемой как бы кондиции, чтобы ехать, работать. То есть ты уже видишь, насколько сильно я начинаю проседать, что вот в таких моментах пилот Red Bull начинает меня атаковать. И обрати внимание на мою скорость. Обрати внимание на мою скорость сейчас. Я с ERS еле до 302 доехал. Макс просто в космос от меня уезжает. То есть реально что-то случилось, и я надеюсь на скорейшую починку моего MGQ-H, или что у меня там случилось, я вообще не знаю, но что-то с двигателем. Два пилота проезжают от меня, ДРС разрешено. Хорошая новость, кажется, сбой устранен. Ну и посмотри, Сайнс, что творит. Ну, блин, это совершенно необдуманная атака от испанца. Я не знаю, о чем он думает, но попробуем его попробуем отыграть эту позицию, потому что это не дело уже на шестом месте быть, когда ты стартовал на 3-м. Но вот тут хороший маневр может получиться. И да, мы спокойно обходим, да он даже не сопротивлялся. И не надо сопротивляться, Карлос. Делай свою работу, продолжай ехать. И дыши нашими выхлопными газами. И даже Рикьярдо его объехал. Но Сайнс на самом деле слаб. Если мы посмотрим на таблицу пилотов, да, то есть Сайнс, он где-то вообще вот... Если я приеду примерно на таком месте, каком я сейчас, и он вот 6-7, то мы сравняемся примерно с очками, чтобы вы понимали уровень Сайнса в этом году. А Леклер, по-моему, отрывается даже от Норриса. Сейчас у него хороший отрыв получился. И, может быть, даже ситуация повторится, как и будет в прошлом Гран-при. Он уедет от всех и доедет спокойно один. Не знаю, всякое же может случиться. Это все-таки Формула-1. А тем временем мы догоняем 2 болида Red Bull. И не знаю, может быть, получится даже обогнать, потому что темп мы снова набираем. Приблизились мы вплотную к Серхио Пересу, попробуем сейчас обогнать. Ух, как опасно сейчас было. Прям в самый последний момент я ушел от столкновения. Серхио неуступчивый пилот, но мы справились с этой задачей. И сейчас Макс Ферстаппен, очередной Red Bull. И то же самое место. Попробуем его пройти. И это было замечательно. Прям 2 Red Bull. У меня очень хороший темп, ребят. Я обогнал 2 Red Bull только что. Вы вдумайтесь, и приблизился к Ландо Норрису. Ну прям... Лучшего и не придумаешь. Попробуем и, конечно, британца догнать сейчас и обогнать. Что касается Леклера, я браться не буду сейчас за всякие возможности, но по темпу все четко. Но очевидно, когда Марк нам сообщил о том, что у нас машина умирает, нас сразу объехало 2 Red Bull, и, соответственно, я даже сопротивляться не смог. То есть даже в самых каких-то странных ситуациях они начали атаковать. Видимо, им по рации сообщили о том, что я там страдаю. Но когда все вернулось, когда мой MGQ-H или что там, я не знаю, сломалось, преисполнилось в силе, то прям посмотри, я даю им реально настоящий бой. И Ландо Норрис уже в 1 секунде, и Леклер в 6 секундах. Леклер, конечно, в космосе, блин. Парень просто в своей лиге участвует уже 2-й Гран-при подряд. Но вот что касается Норриса, то пройти, я думаю, что его будет реально. Да, мы уже максимально близко, открывается крыло позади, и, возможно, здесь стоит обогнать его на торможении. Хорошая, возможно, будет попытка, но мы сами ошибаемся. И он, кстати, немного нервничает. Можешь заметить, как он там чудом не вылетел на траву и вообще не потерял управление с болидом. То есть человек, да, на нервах, я даже его поцеловал в задницу, как бы это ни звучало, но это именно то, что произошло. Может быть, здесь обогнать его, как мы обогнали 2 Red Bull. Да, успешная попытка и успешный 3-й обгон в том же месте. Это просто, ну назовите в честь меня уже, ребят, 3 обгона.
Прям не каких-то там фантиков, а Норриса, Ферстаппена и Переза там обогнал. Ну, круто. Реально круто и очень чисто, самое главное, получилось. Без всяких там, знаешь, пакостей. И мы на втором месте. Мы на втором месте, 6 секунд позади Леклера. Ну что, замахнемся на него? Да, ну, конечно, как бы я ни старался, Леклер держится очень уверенно. И тут совершаю такую непонятную блокировку. Я не знаю, что это было. Не блокировка, потеря болидом. И разбиваю, кажется, крыло на Ландо Норрису, потому что был реально сильный удар. Давай посмотрим, что произошло в замедленном действии. И тут ловлю машину. Боже мой! Да, безусловно, очень опасный трек Жака Вильнёва. Простой момент, кажется, но чудом просто не разложил машину в стене. А сейчас мы боремся и с Норрисом, и с Ферстаппеном снова. Но у Норриса разбито крыло, поэтому он должен заехать на пит-стоп. В принципе, конечно, он что-то потеряет, да, лишние секунды, но... И тут ты посмотри, что происходит. Вообще сейчас Medium не держит меня. Я реально в шоке, я переживаю, я потею. Но вот нам зовут как раз, да, зовут сейчас на пит-стоп, потому что это не дело. Вроде и даже и шины не перегреты, но такие моменты происходят. Когда такие моменты часто происходят, это дает повод задуматься, что пора в боксы. И, ну, всю жизнь я машину ловить не смогу. И придется... То есть всему есть предел, как говорится, я же не робот. Так, Норрис на пит-стопе. Я думаю, что с Максом мы поедем одинаково, в одинаковое время на пит. Здорово было бы его обогнать. Но вот сейчас он довольно быстро едет. То есть я думаю, что по износу он лучше справился с этим и как бы держится. Я думаю, что я даже его не обогнал в ближайшие пару кругов. А что касается Леклера, то там 10 секунд почти. Но парень уже, я думаю, что победил. Появляются тучи, а это означает, что дождь становится все ближе и ближе. Также становлюсь все ближе и ближе и я к Максу Ферстаппену. Тот же поворот, попробуем его пройти. Уже в 4-й раз обогнать в этом же, в самом повороте. Но Макс действует безумно грязно. Нахера в меня врезаться? Ну, блин, ну я быстрее его прохожу. То есть, ну я впереди него, он в меня что-то там пытается... Я не знаю. В общем, оставили мы его позади. И 9 секунд, то есть уже там не 10, не 13. Тут ловим опять машину. Леклер, то есть... Удар был сейчас Макса Ферстаппена. Я думаю, что не повредил ему крыло. По-моему, было касание очень жесткое. Я не специально на самом деле. Но, по-моему, да. По-моему, ему нужно заехать будет на пит-стоп. Да, он отстает. Он пытался нас пройти, но нарвался на настоящую машину по защите. Не знаю, с чем это связано, но хард я люблю в этой игре. То есть ты видишь, что у меня лучший круг. Я 3 подряд круга ставил лучшие времена просто потому, что вот ехал очень стабильно, уверенно. Я не знаю, как это работает, но работает на меня хард. То есть... И вот сейчас, кстати, что произошло? Баг или что это? Посмотри за временем, 2 секунды, все... 2 секунды продлилась остановка, но мне кажется, что было дольше. То есть, ну, я могу ошибаться, конечно. Вот. Но кажется странным вот этот пит-стоп. Ладно, мы выезжаем вторыми, то есть даже заехав на пит-стоп, все хорошо у нас, все сладко. Макс, да, он был в боксах, поэтому он где-то позади, не знаю, может быть, в середине группы сейчас. И Эрон Барнс впереди нас, то есть мы его опережаем на круг, неизвестно, что он там делает. Ну, конечно, он же легенда. Забыл то, что он в своем темпе ездит, и ему не нужно никого там ждать, то есть он наслаждается болидом. Короче, я не знаю, что я говорю, но этого пилота надо менять, он меня реально достал. То есть на такой хорошей машине, когда действительно машина... То есть, если в Майами машина была плохой, то здесь машина хорошая. Но этот человек еще хуже выступает, чем в Майами. Ну, как это объяснить? Я не знаю. Леклер заезжает только сейчас на пит-стоп. То есть он проехал круг на харде вот при такой погоде. Соответственно, мы стали немного ближе к нему. Но я не особо здорово еду на промежуточной резине, поэтому все то, что мы сейчас отыграем, да, ну это я не думаю, что супер значительно какое-то время. Я думаю, где-то секунд 10 все равно останется, может быть 9. Мы не сможем его догнать. Хотя, конечно, призрачная надежда была. Но, да, он уже выезжает из бокса, поэтому... Не получится. Доехать вторым бы здорово было. Да, только мы говорили про Эрона Барнса, так и этот человек вылетает. Но у него механическая поломка случилась. Что ж такое-то? Я не понимаю. У меня какие-то проблемы были. У него сейчас проблемы, что ему пришлось сняться с Гран-при. Совсем чуть-чуть ему не хватило доехать. Но как бы он все равно очки не приехал. Ну и как бы хорошо, что у него машина сломалась, а не у меня, как бы это эгоистично не звучало, но это правда. Я тут борюсь вообще-то за вторые и третьи места.
а он в самом конце пелотона. Но остается совсем ничего. Да, Норрис немного приближается к нам, но главное не допустить ошибку и спокойно довести дело до конца. И тогда второе место, это 18 очков плюс лучший круг. Если Леклер не поставит, а он не поставит, потому что дождь, соответственно, 19 очков за один гран-при. То есть просто сказка. Ну что, клетчатый флаг, ребят, второе место мы занимаем. В Канаде просто невероятный результат для Дипломат F1. Что сказать? Я счастлив, хороший этап, хорошая гонка. В принципе, все складывается пока нормально. Надеюсь, так и будет продолжаться. Впереди у нас Великобритания. Там неизвестно, что будет. Возможно, если темпа там не будет, я на это не надеюсь. Я просто предполагаю, стараюсь быть на шаг впереди. То, возможно, возьмем абсолютно все новые компоненты, чтобы на остаток сезона просто вот проехать от А до Я. Так что вот такая вот у нас получилась гонка, соответственно. Алекс Албан, посмотри, как Алекс Албан выступает. Какой он красавчик. 13 место на Вильямсе. У него машина предпоследняя по характеристикам. И вот он такой красавчик. То есть реально молодец. Карл Сайнс 9. Это нормально. Вот я сейчас смотрю, что случилось с Эроном Барнсом. Да, у него механическая поломка произошла. Жалко, что они пишут, что именно произошло. Но зато, ребята, Эрон Барнс привез нам очки за счет того, что у него сломалась тачка. Нам, наверное, надо докинуть там очки за то, что вот... Ну, вы понимаете, про что я говорю. Мне очень сложно сейчас объяснить, как это выглядит. Но вот очки за то, что он сломался, нам дадут 100%. Спасибо ему за это. Так, и, соответственно, мы стали 9-ми в личном зачете пилотов и 5-ми в Кубке конструкторов. Очень и очень неплохо для нашей команды. Ну что, вот мы и в нашем офисе. Тут нужно порешать некоторые дела. Журналисты из новостей задают нам вопрос, который нужен ответ. Макс Ферстаппен, Джордж Рассел, Льюис Хэмилтон. Ребят, то, что я обхожу Джорджа Рассела, Льюиса Хэмилтона и Макса Ферстаппена, это все здорово. Но это лишь эпизодические моменты. Ребята на быстрых... Почему мне не предлагают Фернандо Алонсо? Эстебана Окона? Ну почему? Даже Дэна Рикьярдо, окей. Ну ладно, что есть, то есть. Сейчас должны прокачать наши отделы, чтобы у них настроение было хорошее, чтобы все обновления, пожалуйста, зашли, потому что там есть очень-очень важное обновление из шасси, которое реально поможет нам прогрессировать очень здорово. Спрогрессировать очень здорово. Посмотрим, что мы сможем прокачать здесь. Может быть, есть какие-то штучки со скидкой. Если есть, то обязательно куплю. Но, как мы видим... Все закрыто, все довольно дорого стоит, по крайней мере, сейчас. Ну что ж, тогда сохраним эти очки и просто накопим уже в следующий раз. То есть, смотри, у нас накопитель энергии, улучшенные материалы. Это, по-моему, износоустойчивость. И вот расположение бензобака, это очень важно. Очень важно. То есть здорово, что зашла износоустойчивость, замечательно. Но вот, пожалуйста, приди обновление по расположению бензобака. Это прям нам даст серьезный буст. Серьезный буст. 25 рейтинг у Эрона Барнса, блин. Реально легенда. Есть! Есть расположение бензобака у нас. И это очень здорово, потому что перед Гран-при Англии важно было не отстать. А мы еще и оторвались от Альфа-Ромео. Здорово. Можно вот скорость ротора, которая неплохо дает такой буст, нам прокачать. И хорошо, здорово. Тогда те, что очки, что у нас накопились с Гран-при Канады, еще то, что мы наработали до Гран-при Великобритании, мы вложили, и сейчас будем зарабатывать новые. Ну что ж, друзья, спасибо за просмотр. Мне очень приятно будет, если ты поставишь лайк, подпишешься на канал, оставишь комментарий. Это очень сильно меня мотивирует делать новые видео, поэтому... Увидимся с тобой уже в Великобритании на трассе Сильверстоун. Всем пока и удачи!